Здравствуйте, дорогие телезрители телеканала Евразия. Встреча у камина снова с вами. И все, кто нас любит, смотрит, слушает, я думаю, рад познакомиться и с юными, более молодыми дарованиями, которые не так часто посещают наши встречи у камина, потому что они просто очень и очень заняты. Но сегодняшний молодой человек, которого мы пригласили, подкупил меня тем, что я услышала от его педагога, мастера Александра Леонидовича Иванова, который пришел вместе с ним, что это наш Растет Ободзинский. В гостях у нас Дмитрий Швейкин, правильно? Да. Правильно, Дмитрий. Вы выпускник Орского колледжа искусств. Колледжа искусств. На каком факультете учились? Академический вокал. Академический вокал. Преподаватель у меня был Миненко Василий Гордеевич. Царство ему небесное. Да. И когда вы закончили колледж? Закончил 2 года назад. Не так давно закончили колледж. И как сложилась ваша дальше судьба, просто как молодого человека и как исполнителя песен? Ну, как исполнитель песен, меня судьба свела с компанией «Аккорд», группа «Аккорд». Да. В этом году, конечно, есть планы учиться и дальше, то есть на высшее образование. Попытаться, вот, да? Да. Пока что это все. В планах? Да. И потом у Дмитрия семья. Семья. Несмотря на то, что он такой вот молодой человек, у него семья, детишки. Да вы что? Сколько детишек? 4. Вот тебе это, понимаете, как 4-то? Близнецы, что ли, все? Нет, погодки, успел. Мальчики, девочки? Девочки, 3 девочки и 1 мальчик. 3 девочки и 1 мальчик. Сколько же деткам вашим лет? Старший 12, а младший 2 годика. Маленький 2 годика. И вы им, что ли, пели? Где зарабатывали артистический стаж вокальный? Где приходилось, куда звали. И в том числе и на концертах ДК нефтехимиков. Да, конечно, мы же тоже вас послушали, услышали. И, наверное, услышали. Поэтому и захотели, чтобы здесь прозвучали ваши песни. Конечно, мы очень рады, что вы не покинули город. Самое главное. Может быть, когда-то это и произойдет в планах молодых людей, но тем не менее, что вы можете радовать нас сейчас. У нас, видите, замечательные же проекты идут в городе, да? И духовно-просветительский центр. Хотелось бы, конечно, развивать и всячески как-то помогать этому. Да. И должно быть какое-то внимание действительной культуре, но не... Конечно, но уровень все равно у нас достаточно высокий. Слишком много профессионалов работает в городе. Самарская консерватория, Саратовская нам дает, Челябинская нам дают таких мастеров. Посмотрите, пел, учился в музучилище. Теперь, фамилию-то забыла, теперь певец Магнитогорского театра. Да. На «Играй гармонии»-то постоянно выступал. Вячеслав... Стародубцев. Да, Вадим Стародубцев. Вадим, все правильно, все вместе вспомнили. Как мы им гордились. А ведь преподаватель химии, завуч 8-й школы. И вдруг в оперном театре в Магнитогорске зазвучал голос нашего земляка. И как это очень приятно и радостно. И он теперь, конечно, переехал в большой город, потому что... уже учился, будучи педагогом, будучи завучем, продолжал получать. Таланты закладываются в провинции, как говорят, так оно и получается. А я еще и добавляю, талантам надо помогать, бездарности пробьются сами. Да, поэтому очень здорово, что Александр Леонидович подобрал таких молодых людей. Поэтому я и говорю, что у нас ансамбль, он не то, что там. Сегодня одни участники, завтра другие, потому что это жизнь. Кто-то куда-то уезжает, приезжает, женится. Поэтому замуж выходят. Да, конечно, это жизнь, все течет, все меняется. И Дмитрий, исполнитель каких песен? Что у вас жанр? Хоть назовите, какие исполняете. Академические. Академические. Арию Ленского исполнял как-то. Был посвященный у нас Пушкину мероприятие на клубе «Лествица». И представляли, и он акапельно пел
Рюленского. Да. То есть у него диапазон довольно широкий. То есть академический, классика, да? Да, ну Еще что? сейчас как бы мы больше исполняем эстраду, но эстраду как бы ретро, да? Ретро, да, мы больше. делали Ну, по темам у вас, как мы поняли, ретро, да? Да, по темам. У вас был концерт и военных песен, да? И вот мы с вами тоже еще готовим один совместный концерт. Дай бог, чтобы он состоялся у нас в апреле месяце. Поэтому, конечно, группа, которая появилась у нас в городе, и такие молодые люди талантливые, прямо как-то из них вот хочется, чтобы какой-то был или маленький хор турецкого, или типа Арера, что-то вот такое. Знаете, мы сами мечтаем и хотим что-то наподобие, какой-то проект создать, чтобы он вышел за рамки города и чтобы о нем было известно в других городах. Батюшка у нас мечтает, чтобы мы каноны запели там, знаете. Тоже хорошо. Дело в том, что и у меня же концерты идут не только в Орске, но и в Челябинске. Но я должна привести, например, если это... Вот Хадыкина я Сергею привозила. Если это действительно такой уральский самородок или самоцвет, как я его называю, что Челябинск скажет «Ах!». В общем, я думаю, что через год мы уже покажем новую программу. Да, чтобы можно было показать так большому городу. И дай бог, чтобы у нас наши вокалисты еще нас не покинули, а наоборот. Поэтому я думаю, что ваш проект состоится. И говорят, такая группа появится. И мне очень хотелось бы, что концерт, который мы с вами запланировали, уже украсили эти артисты, которых вы называли, и которые сейчас влились вот в вашу вот эту группу. Ну, да, и тогда можно сделать какой-то тематический... Там уже они могут не просто с гитарой себя показать, а уже в полном этом... Да, в полном, как батюшки говорят, облачении. Да. Облачении, чтобы были вы. Ну, давайте уж послушаем теперь Диму. Может, сидя ничего? Или сидя? Нормально? Нормально, хорошо. Скажите, девушки, подружки ваши, что я ночей не сплю, о ней мечтая, что всех красавиц она милей и краше, что сам хотел признаться ей, но слов я не нашел. А чей прекрасных огонь я обожаю, скажите, что иного я счастья не желаю, что нежной страстью, как цепью к ней прикован, что без нее в душе моей тревоги не унять. Ах, если б только смелости набрался, я б ей сказал, напрасно ты скрываешь, что нежной страстью сама ко мне пылаешь. Расстанься с хитрой маскою и сердце мне открой. А чей прекрасных огонь я обожаю, скажите, что иного я счастья не желаю, что нежной страстью, как цепью я кован, хочу тебе всю жизнь отдать, тобой одной дышать. Спасибо большое, Дмитрий. А я телезрителям напоминаю, ни микрофона,
Никаких-то плюсовок, минусовок, ничего здесь нет. Живой голос и живая музыка, и живое целительное пение, потому что это родниковый источник замечательной энергии, которая несет в себе любая музыка, песня, а если еще и прекрасные стихи. Поэтому спасибо большое за это произведение. И поскольку мне кажется, Александр Леонидович, чтобы вот ваш коллектив, так сказал, окреп, и мы все этого хотим, вот, в котором вот перечислили вы людей, которые участвуют, мы можем даже в рамках вот нашей телепередачи «Встреча у камина», в рамках, делать еще какой-то маленький внутренний, следить за развитием вашим, за успехами и так далее. То есть вести. Вот у меня есть страничка «Супербабушки». Я рассказываю о наших супербабушках, которые на мотоцикле, и на лыжах, и байкерши, они у нас и вязальщицы, и везде. Вот нам сделать такую маленькую еще рубрику, вот, может быть, так и назвать ее «Три аккорда». Да. Нет, или как вы сами предложите. Тоже вот, Неля, она массажистка профессиональная. Да. Вот. Ну, Дима семьянин. Наверное, у него больше тут увлечения все немножко погашаются тем, что надо думать о детях, о семье. Вот. Работать приходится. Да. А так-то у многих всякие увлечения есть, кулинарные какие-то есть пристрастия. Все. То есть подумайте, почему? Потому что вот встречаясь с вами, а у вас очень разнообразные люди, очень интересные. А вот в рамках вот этого маленького проекта, вот я его назвала почему-то «Три аккорда», потому что, наверное, на центральном телевидении, ну, мы не можем же так назвать. Подумайте над его наименованием, может быть, так и назвать аккорд. Да, и вот. Может быть, а может быть и как история одной песни, там, допустим, готовит песню, и можно целую историю, у многих песен есть такие интересные моменты. Поэтому давайте, дорогие телезрители, мы будем скоро уже с ними прощаться, и, естественно, я всегда говорю, что вы хотите пожелать тем, кто сейчас вас смотрит, кто будет потом еще смотреть, поскольку в Ютубе, на телеканале Евразия всегда можно посмотреть вот наши телепередачи. Ну, как бы больше хотелось бы пожелать именно молодому поколению. Пожалуйста. Потому что сейчас в привычке у молодых людей это искать тренды. То есть сидеть в гаджетах и искать тренды. Такой совет, что нельзя забывать прошлое. То есть, как бы это и несет культуру, как бы вот эти традиции, как бы наши песенные, да, и побольше, ну, находить хотя бы в день, ну, минут 5-10, хотя бы одну композицию в день слушать именно ретро, потому что в них там осталась душа. Вот поверьте, вот в современных композициях ее еще нужно поискать. Я имею в виду душу. А все остальное, оно как пласт. Какой-то пласт, он уходит, и все. И остается как бы там. Ну, а старшему поколению ходить на наши концерты. Что они делают, кстати. Молодцы, делают и поддерживают все такие народные проекты. А вы знаете, что даже вот в Екатеринбурге поставили памятник песне «Уральская рябинушка». Рябина и памятник этой замечательной песни, которую весь мир исполнял. Вот «Уральская рябинушка», да? Слышали же такую песню? Конечно, Радыгин, да. Да, и он еще вроде пока жив. Ему уже, он участник войны за 90 лет, но он автор этой замечательной песни. Тут у нас столько песен, что, наверное, каждый можно памятник поставить. И мы берем песни именно прошлого, вот, которые люди поют. А сейчас мало молодежь поет. Она знает, конечно, песни, но так, чтобы были застольные песни, это у нас сейчас на редкость. Поэтому давайте создавать новый проект, а мы очень рады с вами в нем поучаствовать. И приглашаем вас к нашим таким теплым, домашним, хорошим, уютным встречам у камина на телеканале Евразия. Спасибо. Всего доброго, дорогие телезрители. До свидания. До новых встреч.